Ну, знакомые есть, неужели, никто не пострадал. Звонили? Ну, дочка общалась, там сотрудница тоже с дочерью, мобильная связь, очень плохо работала, но через интернет, ВКонтакте общались. А в пологах быть что-то подобное? Не знаю. Надеюсь, что не будет. Я не знаю именно на Евро 2012, но дело в том, что ну, то наезжает, конечно, куча народа всяких. Откуда знает, кто знает, кто приедет. Какие люди приедут. Много народа приедет, поэтому мужа вершо угодно. Более в нашей стране. Ну я думаю, что, наверное, это с евро все-таки связано. Чтобы напугать как-то. Людей, чтобы они ехали или живут. Ну, я думаю, с евро. Насчет того повториться могут или нет, это ну, сложно, в принципе, ответить. Ну а связано, скорее всего, мне кажется, с Евро 2012. Скорее Потому всего. Потому что, ну, в принципе, пр проводятся такие мероприятия, которые, ну, в принципе, не, не всем нравятся. Поэтому, возможно, кто-то так выразил свой протест. А в пологах может быть такое? Думаю, нет. Маленький Надеюсь. По крайней мере, надеемся. Я считаю, что могут. А с чем связано? Ну, собственно говоря, с положением в стране. Один из случаев социальной, социальной политики в стране. Одна, одна из реакций о социальном.